Вроде небольшое отверстие, так-то его как будто можно сделать. Но после вскрытия что мы видим? Во-первых, куча резины. Это, кстати, было причиной пробоя. И вот здесь мы видим вот такие вещи. Корд уже порван. То есть, если даже заварить, с другой стороны здесь грыжи выйдут. Короче, 500 км на них проехали, на ней. В 2 местах точно будет грыжа. Ремонт не целесообразен.